Всем большой привет! Сегодня будет необычный формат, хотя что для меня обычный формат, давайте так, не макияжный. Сегодня я хотела бы вместе с вами сделать мою давнюю задумку. В прошлой квартире у меня это не вышло, потому что она была слишком маленькая. Здесь же я примерно представляю, где можно расположить. Это будет камин своими руками. Да? Сегодня без каменной кладки. Без... Из чего делают камины? Из этого. Я делаю этот камин по одному видео. Я увидела его в ТикТоке. Обязательно оставлю вам ссылочку внизу на само видео. У этой девушки там, по-моему, 2 или 3 видео на эту тему. Я просто хотела бы заснять процесс на память. Ну и вдруг кому-то это тоже будет полезно. И будет не скучно его делать вместе со мной. Погнали! Итак, камин я буду располагать вот в этой части, где у меня сейчас стоит фон. Так, у меня сегодня 4 коробки. В одной мне все привезли. Вот. И из них мы будем собирать каркас. Я знаю, о чем вы могли подумать. Я немножечко не по тематике одета и собрана. Белые штаны надевать, когда собираешься клеить, резать и все остальное, и валяться по полу, это не совсем логично, но так выпала карта. Сначала я их собираю, но я так думаю, что надо их сразу склеить. Что я просто так собираю? Так. Если что, весь набор, все, что я заказала, вышло на 1000 рублей. То есть у вас целый камин с такой бешеной атмосферой и с пониманием, что вы можете все в этой жизни всего за 1000 рублей. Чуть маловато, нет? Да нет. Наверное, нормально. Нормально, или мне кажется, что очень короткая? Мне кажется, очень узкая лицевая часть, то есть камин будет выглядеть как-то скудненько. Ладно. Так. Вот. Это примерно вот так. Вот зачем дополнительная коробка. Нам нужна теперь арка, которая будет между коробками. Вот такая коробка у меня есть. Нужно понять, как вырезать ровную арку. Это вообще не моя история. Все, что ровно, это как бы... Так. Ладно. Отрезаем одну сторону. В общем, я нашла еще малярный скотч, малярная клейкая лента и нож. Поехали. Эти коробочки между собой я переклеиваю еще на всякий случай бумажным скотчем, чтобы они не разваливались сейчас. Коробки прям моя ниша. Ровно или круг? Ну да, что я спрашиваю, конечно, ровно. Так. Вроде бы неплохо. Зеркало. Я считаю, это все прям четко как надо. Так. Блин, нет.
Она уже, чем коробка. Отмеряю 10 сантиметров от начала до самого вот этого полукруга. Так, ваши ставки получилось или нет? На самом деле получилось кривовато. Естественно, что я хотела. То есть у меня вот эта часть полностью ровно, а тут я прочерчиваю. Если что, у меня еще 4 варианта. Еще 4 раза я могу ошибиться, и коробка все-таки квадратная. Да. Я еще и обычные ножницы нигде не могу найти. Буду резать маникюрными. Это, конечно, вообще издевательство, но да ладно. Я еще и сломала. Я ее сломала. Ну что, теперь с помощью карандаша все-таки отметим полукруг. Так, еще раз. Блин, он неровный же. О, так ровно. Так, я вытащила то, что мне нужно, основу. Ну, ровно почти. Ну, вот это вот обрежу. Теперь я приклеиваю к этим коробкам вот эту арку. Так, стоп. Для задней стенки у меня ничего нет. Не было показано, что нужна задняя стенка. Так, что за подстава? Там не было написано про заднюю стенку. Мне поможет очень старая коробка. Она, конечно, вся помятая, но выбора нет. Просвет. Ну вот так, конечно, задняя стенка получится. Почему никто не предупреждал? Предупреждаю, берите еще одну большую коробку для того, чтобы получить заднюю стенку. Ставлю ее вот так. А, ну так она и тоже встает. Ну все, тогда и ладно, отмена. Отмена паники, больше ничего не надо. Так, теперь я вот это все вот так кладу. И... Ой, что-то оторвалось. Не отрывайся. Пожалуйста. Надеюсь, что не оторвалось. И вот эту часть я приклеиваю как заднюю стенку. Она помятая, конечно, вся. Вроде ровно. Так, давайте проверим. Как проверить? Ты как? Арочка, ты как? Нормально?
проклеиваю заднюю стенку дальше. Как вам камин? Обклею будет нормально. По размеру чего? Вопрос. Так. Просто ровно, да? А в моем случае это вообще не просто. В общем, я отмерила, сколько мне надо отрезать. Теперь смотрим поверху. Это у меня 18 сантиметров. С другой стороны так же. 18. Не зря у нас лежит куча всяких этих. Что это? Что это? Порог. Ладно, порог. Теперь главное положить ровно и прочертить ровную линию, чтобы потом по ней отрезать. Ух ты, как тортик. Лайфхак рабочий. Никогда так не делайте. Минус кожа. Да ладно. Блин, нет, кровью все измажу. О, это может под низ, кстати, быть. А сверху я тогда поровнее сделаю. Ну-ка, пока напишите, делали вы что-то вообще своими руками такое крупное, скажем так. Для меня это очень крупное и серьезное, знаете ли. Огонь. Вот, это ровнее. Класс. А что, у меня голову не видно было все это время? Ну, когда-нибудь я смогу снимать на камеру и видеть, что я снимаю. Но это будет когда-нибудь. Ну, зачем вам, в принципе, смотреть на голову, на лицо, если можно смотреть на то, как я рублю пальцы. В принципе, меня устраивает верх сейчас. Он выглядит хотя бы нормально. Так мне все нравится, но у меня кривая одна картонка. Вот эта коробка. Теперь мы вырезаем кирпичики. 7 на 7 и 14 на 7. 7 на 7, чтобы над камином сделать, а все остальные 14 на 7. Я не знаю, сколько штук. Сейчас, как только я сделаю, я вам подскажу обязательно. Возвращаемся в день 2. Я вернулась сегодня второй день. Вчера вырезала 38 вот таких кирпичиков длинных и 10 вот таких маленьких для обрамления арки нашего камина. И сейчас будем их приклеивать. Этого не говорилось в видео обучении, на которое я оставлю вам ссылку. Но клей там был потрачен на склеивание коробок. То есть, как вы понимаете, их нужно склеивать нормальным клеем, а не бумажным скотчем. Как я могла до этого догадаться? Никак. Потому что на фотографиях было обклеено скотчем. В общем, разбирать все это я смысла не вижу. Я проклею все углы, вот, чтобы между собой хотя бы немножко схватилось все это, и начну приклеивать кирпичики.
ищете ответ на вопрос, почему не склеены вот эти вот части, и что, по идее, они прогибаются. То есть, если их заклеивать клеем, то, конечно же, они не прогнутся. Я стараюсь максимально зафиксировать коробку, чтобы она проклеилась. Видимое счастье. Мой главный слушатель. Слушатель ты мой. Слушатель мой. Ну, пока нормально. Как раз я наклею кирпичики, оставлю все это сохнуть. Нет, после кирпичиков я еще наклею салфетки для текстуры. И после этого надо будет оставить сохнуть где-то на сутки. Как раз на этом сегодня пока закончу. Я проклею низ, чтобы потом сверху придавить, и он продержался, зафиксировался в таком положении. Как теперь перевернуть, чтобы все не сломать. Так, мне кажется, что надо вот эту часть обрезать, потому что тут будет очень заметный порог. Я вот хотя бы немножечко ее срежу, чтобы как-то это потом сгладить. Я хотела сразу проклеить верх, для того, чтобы он немножко придавливал, и внизу тоже все проклеилось. Перехожу к кирпичикам. Дело в чем? Мне не хватает кирпичиков, я не посчитала вот внутреннюю часть, так что я сажусь их сейчас вырезать и сразу после этого вернусь к вам, продолжим. Я вырезала еще 22 картонки и поехали клеить их внутрь. Маловато, не хватает еще по верхней части здесь, а здесь верхнюю часть вот там и боковинка, одна сторона картонки внизу здесь. Продолжаем. Так, ну что, я надеюсь, это последний заход с моим вырезанием кирпичей, так как коробка уже закончилась и больше мне вырезать не из чего. Я надеюсь, что на этом все. Сейчас у меня сколько? 10, 25, 30. 30 кирпичиков в итоге осталось. Я надеюсь, что я полностью закончу ими этот камин и уже перейдем к созданию текстуры. Что такое? Что мой маленький строитель-дизайнер? Ты дизайнер? Как тебе? Посмотри. Красиво? Поздравьте меня! Я сделала это, наклеила все кирпичи. Я вам обязательно вот тут сейчас появится цифра, сколько мне их понадобилось в итоге. Это нереально, потому что при закупке было написано 4 коробки. Ребят, 4. Плюс одна часть от коробки, которую мне привезли, 5-ю, стоит как задник. Плюс часть ее, вот эти остатки, и одна коробка, которая случайно валялась у меня в шкафу, это все ушло на кирпичики, поэтому ни в коем случае не 4. Здесь 4 и 2 еще больших коробки, чтобы вы были готовы к тому, что вот на вырезание этих кирпичиков уйдет очень много времени. Сейчас мы перейдем к выкладке текстуры. Это будет все с помощью клея ПВА и бумажных салфеток. Я добавила немного воды в емкость и туда же выливаю клей ПВА. Ну, не знаю сколько на самом деле, на глаз. Так, чтобы текстура была такая водянистая, чтобы можно было распределить по салфеткам, и при этом это не была густая такая масса. Все, получилась такая просто водичка белая, такое как молоко. Так вот
прикладываем салфеточку, сохраняя текстуру вот этих камушков. Немножечко утонула в клею, в воде и клею. Но продолжаем. Фасад камина я обклеила. Осталось обклеить верхушку и боковые стороны. Сейчас я приступаю к верху. Я наношу клей. И раскладываю салфеточки одна на одну. И загибаю. Вот так вот под низ. Для того, чтобы получить плавные переходы, полностью обклеила камин салфетками, обработала водой из ПВА. У меня вот такой вот маленький был флакончик. В принципе, его хватило. Но я так думаю, что можно было даже добавить побольше, погуще. Поэтому покупайте побольше, наверное, размер все-таки. Теперь оставляю его просохнуть до завтра и буду красить. Для вас это пройдет всего в одно мгновение. Так, ну что, продолжаем наши очумелые ручки. Сегодня 3-й день. Как видите, я переоделась для того, чтобы не заляпаться, так как сегодня будем красить этот камин. Буквально пару секунд я соберу волосы. У меня уже все готово. Это краска. Я сейчас покажу все поближе. Я устелила у нормальных людей это газеты. У меня старые бумаги с уже ненужной информацией. Вот, и я выбрала именно кухню для того, чтобы потом оставить это помещение закрытым, открыть окно и чтобы здесь все проветривалось. Красить мы будем в 2 слоя, поэтому я начинаю сейчас с утра, ну как утро, 12 часов дня. К вечеру, я думаю, просохнет, и я покрашу во 2-й раз и оставлю уже на ночь. И завтра уже можно будет его просто украшать, декорировать, и он будет готов. Погнали! Так, я открываю краску, и уже началось. Наверное, надо в перчатках, но у меня... Хотя нет, у меня есть модные розовые перчаточки. И поехали. Жестко. Возьмем так вот. Надо быть очень аккуратными и по одному месту не тереть несколько раз, как я. Ну что, неплохо получается. Заказывайте маляр-штукатур на ваши праздники. Как это правильно говорится для такой работы? Маляр, штукатур, все виды работ дорого. Так, ребят, дело вот в чем. Баночка полностью пуста, а это только 1-й слой. Я надеюсь, что он просохнет, картон ничего в себя не возьмет, и 2-м слоем мне покрывать не нужно будет. Поэтому рассчитывайте. Я не знаю, как в том видео получилось, что прям на 2 слоя хватило этой баночки. Здесь 0,9 литров. Вот, 900 мл. Я прям со всех стенок все повытаскивала, все, что можно. Она полностью пустая. Так получилось, что здесь на съемной квартире у меня валяется вот такая вот банка с краской огромная. Но тут буквально на дне, вот я упираюсь в дно. То есть, ну и она подсохшая. В принципе, если подсобирать немножечко, то можно
Вот таким образом создать текстуру, как раз она такая густая. Кстати, смотрите, из-за того, что краска подсохла, я ее могу немножко растягивать. Получается неплохая текстура камня. А если у вас из той маленькой баночки осталось хоть что-то, то лучше оставьте первый слой просохнуть, а потом вот эти остатки, уже подсушенные, вот также растяните на камне. Как-то у меня плохо выделяются вот эти части внутренние, именно камушки плохо видно. Вот, я попробую с помощью вот этой текстуры камня создать немножечко выпуклость. Вот, но вы смотрите по своей ситуации, может, у вас получилось получше. Что ж, я закончила сегодня создавать свой камин. Естественно, его дизайн будет еще несколько раз меняться. В Pinterest я нашла очень много интересных картинок и обновлю его еще не раз. Итоговый вариант вы сможете увидеть в моем инстаграм. Можете подписываться, ссылка в описании. В следующем слайде вы увидите все расходные материалы, которые мне понадобились. Как вы понимаете, в том видео далеко не все. И чтобы вы не сталкивались с такой же проблемой, как я, и были готовы ко всему. Создать свой идеальный камин в ваших руках. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем спасибо, что смотрели. Пока-пока.